Сегодняшняя дата — 15 июля 2017 года. Запись перед тренингом «Возрождение природного голоса». Я помню чудное мгновение, передо мной явились вы, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Дата — 16 июля 2017 год. Запись после тренинга «Возрождение природного голоса». Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. А, о, у.